Всем привет, дорогие друзья, и сегодня мы будем делать походную растопку, которая поможет вам разжечь костер. Для этого нам понадобится ватный диск, спички, свечка. Также вам может понадобиться вот такая вот подставочка для того, чтобы не пролить парафин. Для начала вы должны как можно быстрее, если вы хотите, растопить свечку. Вы можете просто зажечь и подождать, или можете помочь расплавиться. Теперь надо налить. И равномерно распределить парафин. Теперь надо проделать это со второй стороной. В итоге у нас получается вот такой вот диск, пропитанный парафином. Для того, чтобы он еще сильнее затвердел, советую всем положить его в холодильник или в морозильную камеру. Если вам случайно попал парафин на пальцы, то советую всем промыть пальцы в горячей воде. Теперь мы будем тестировать растопку. Нам нужно ее сломать, для того, чтобы воздух смог проникнуть в этот диск. Теперь подожжем все это. В итоге наш диск прогорел 10 минут. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем удачи и пока. Вы можете использовать растопку в составе вашего EDC набора. Всем пока!